Всех приветствую! С вами, как всегда, канал Азбука Радиосхем. И сегодня у нас на испытании популярная микросхема LM317. Это стабилизатор, многие ее считают стабилизатор напряжения. Эта микросхема может спокойно работать во многих других режимах. Тот же режим стабилизатор тока. И сегодня мы все это попробуем сделать. Чтобы это все проверить и понять, как это работает, нужно всего лишь две детали. Сама микросхема LM317 и резистор. Вот это у меня все изображено на схеме, распиновка этой микросхемы и схематическое изображение схемы включения. Я здесь изобразил переменный резистор, это как бы взято из даташита, но я буду использовать постоянный. Для чего здесь лежат различные резисторы, а также светодиоды. Сейчас я все это расскажу. Испытания мы будем производить на светодиодах. Я думаю, что практически все знают, что светодиод должен питаться не напряжением, а током. И ток этот составляет до 20 мА. Это я имею в виду такие вот светодиоды. И вот он насчет этого довольно капризный. И мы сделаем стабилизатор, который будет стабилизировать этот ток как раз до 20 мА. Поэтому у меня здесь различные резисторы. Я покажу, как по формуле это рассчитать. Да вы и сами это можете сделать. Формула очень простая. Рассчитаем резистор. Поставим сюда постоянный резистор. И в эту цепь включим светодиод. Схема включения будет такая. Сюда я подключу плюс своего источника питания, например 10 там, или даже можно 15 вольт, какое-то напряжение, которое допустимо для этой микросхемы. Если кому интересно даташит на эту микросхему, вот статья у меня на сайте. Я уже не раз показывал, как использовать эти микросхемы в различных блоках питания. Также довольно усиленные блоки питания, когда токи доходят более 10 ампер. Как это усилить, тоже можно все это узнать из этих статей. И там есть даташит, который можно скачать и посмотреть все параметры, а также примеры схем включения этой микросхемы. И вот мы сделаем стабилизатор и подключим сначала один светодиод, посмотрим, как он работает, а потом целую цепь светодиодов, допустим 2 или 3 светодиода, выставленные в одну цепь. И даже будет интересно, если я почему взял различные светодиоды, чтобы поставить в эту последовательную цепь разные светодиоды. Я думаю, вы также знаете и помните, что в зависимости от цвета, а также от типа светодиода, у них различное питающее напряжение. Точнее, у них не питающее напряжение, правильнее будет сказать, а разное падение напряжения на светодиоде. Примерно что-то напоминающее стабилитрон. Собрав эту цепь, мы посмотрим, как она работает, и потом проверим, какие падения напряжения на этих светодиодах. Для этого нам еще понадобится приборчик, которым это мы все будем измерять. И сначала начнем с расчета. Формула довольно простая. Выходной ток этой последовательной цепи, как видите, она также очень простая. Есть один вход и один выход. И вот она будет стабилизировать протекающий через нее ток. Судя из даташита, а мы это все проверим, этот ток не должен превышать заданный, который мы зададим при помощи вот этого резистора. Конечно, понятно, если вы будете использовать токи довольно большие, допустим, а микросхема выдерживает до 1,5 ампера, допустим, если вам нужен ток уже 1 ампер, то понятно, что обыкновенный маленький резистор не подойдет. Нужно ставить что-то помощнее. Как правило, резисторы, которые 1-2 ватта, ну это все опять же нужно рассчитывать. Или если вы ставите переменный резистор, то он должен быть, как правило, проволочный. Итак, нам нужен ток, допустим, 10 мА. Подставляем в эту формулу, перебрасываем R сюда и сюда. Получается R равно напряжение, деленное на сопротивление. Я сразу предвижу вопрос, где взять вот это напряжение в РФ. Давайте откроем даташит, который я вам предлагал посмотреть на сайте. И вот здесь таблица. Мы видим референт вольтажа. И для нашего типа микросхем, даташит на несколько микросхем, тоже стабилизаторы. Ну вот наша LM317. Здесь ВРФ равно 1,25. И у нас получается 1,25 нужно разделить
на наши, допустим, 15 миллиампер. И мы получаем округленно 83 Ома. Вот поэтому я взял несколько омных резисторов, чтобы можно было что-то подобрать близкое. У меня здесь есть на 100 Ом. Мы можем посчитать, какой ток будет при 100 Омах. А можем попробовать подобрать более точно то, что рассчитали. Итак, 33 Ома и 47 Ом. В сумме получается 80. Ну, опять же, если учитывать еще допуски, чуть-чуть будет разброс. Давайте я, чтобы не городить цепь из двух резисторов, возьму один на 100 Ом. Вот этот. И давайте заново рассчитаем ток, который будет. 1,25 разделить на 100. Понятно, что ток будет 12,5 миллиампер. Это нам как раз подходит для наших светодиодов. Будет небольшой, а можно сказать даже нормальный запас. Я собираю схему. Вот и вся схема. Проще некуда. Она собрана. Наш стабилизатор LM317. Да, мне пришлось расширить стол, потому что я забыл, что нужен еще второй прибор, которым мы будем мерить ток, протекающий в нашей цепи. И вот светодиод. Сначала начнем с одного светодиода. Точнее, я даже предлагаю просто сделать короткое замыкание нашего выхода, вот этого, на общий провод, на минус. И посмотрим, какой ток будет замыкание этой цепи. А потом это все проверим на светодиоде, замеряем падение напряжения и потом группа светодиодов. Но вы поймите, что рассчитать можно по такой схеме любой ток, не превышающий допустимый для этой микросхемы. Да, я выставил 10, сейчас я подниму. Обещал 15 вольт. Кого интересует такой блок питания, обзор я на него делал. Также ссылки, кому интересно, где я покупал. Цены довольно нормальные, доставка нормальная, довольно быстро также. И вот, ток я не буду здесь ограничивать, хотя этот прибор позволяет также ограничить ток. Те же мы можем на нем выставить несколько миллиампер и напрямую питать светодиоды. Но у меня сейчас стоит 2 ампера, даже я добавлю. Пускай будет 8 ампер. И вот я делаю короткое замыкание и замеряю ток короткого замыкания. Так, на приборе сейчас посмотрю, видно. Наш ток 12,5 миллиампер. Помните, в расчетах я так и рассчитал, что должно быть 12,5 миллиампер. Если точно, это 1,25 разделить на 100. Вот мы и получили наш ток короткого замыкания. Хотя на приборе стоит ограничение 8 и напряжение 15 вольт. Теперь подключаем светодиод. Светодиод зажегся. Все нормально. Наше устройство застабилизировало ток. Можем еще раз проверить ток в нашей цепи. Вот они, наши 12,5 миллиампер, застабилизированы на светодиоде. Давайте я померяю напряжение на этом светодиоде. Падение напряжения 2,19 вольта. И я теперь набираю группу светодиодов. Я собрал цепь из 4 светодиодов. Здесь стоит зеленый, в прозрачном синий, желтый и красный. Подключаю. И наша цепь отлично светится. Выключаю подсветку. И видно, оно практически сейчас сливается в одно пятно. Давайте замеряем напряжение на наших светодиодах. Красный 1,88. Оранжевый 2,0. Синий 3,0. И наш зеленый, мы уже на нем мерили, 1,12. Стабилизатор наш идеально работает. Микросхема очень популярна, и я думаю, стоит ее разобрать более подробно. Некоторые другие режимы ее использования. Если вам это также интересно, пишите ниже под видео. Как только видео наберет пару десятков лайков, я сразу начну снимать серию дополнительных обзоров, где мы рассмотрим другие режимы этой микросхемы. А на этом я буду заканчивать. Если видео понравилось, с вас лайк. Также не забывайте писать комментарии, чтобы видео продвигалось.
И кто еще не подписан, конечно, с вас подписка. А на этом всем пока.